З вами програма Я знаю, як та я її ведуча Юлія Кочуренко. Так як саме зараз весільний сезон у розпалі, тож сьогодні ми завітали до Олени Мисник, і сьогодні вона нам розкаже, як зробити конвертики для запрошень. А також ми поговоримо про тенденції, весільні тенденції цього року. Добрий день, добрий день, Лін. Розкажи, будь ласка, що сьогодні будемо робити більш детально, і які нам потрібні для цього матеріали. Ну, сегодня мы будем делать такую очень интересную вещь, которая mm -hmm. называется конвертики под пригласительные. Также эти конвертики, в принципе, могут служить и для каравая, что, в принципе, актуально, поскольку каравая люди уже немножко наедаются, устают. Mm -hmm. И, как правило, возникает вопрос с упаковкой. То есть э, тортики, конечно, пакуются в коробочку для того, чтобы была удобнее транспортировка. Ну, а каравай, в принципе, очень удобно хранить в пакетик. Вот. Для этого мы используем вот такую крафт бумагу. В принципе, она вполне доступна. Ее можно купить в художественном магазине. Uh -huh. вот. И, а, в общем-то, это та самая бумага, из которой делают бумажные пакеты для продуктов. Uh -huh. Стоимость ее невысокая, поэтому в принципе каждый может себе ну, ее uh -huh. да. Вот. Еще мы в данном случае мы будем использовать вот такое кружево. Uh -huh. Кружево, в принципе... В зависимости от стиля вашей свадьбы, может быть как новая купленная фурнитура, фурнитуре, либо же, как у нас у многих бабушек есть в запасе, в сундуках красивое старое кружево, плетеное, uh -huh. которое покупалась раньше большими объемами для того, чтобы было в запас. То есть, в принципе, оно тоже может быть использовано. И вот такая лента, которую тоже можно купить в фурнитуре uh -huh. в любой цветовой гамме. Сегодня, благо, выбор очень большой. Ширина ленты может быть уже в зависимости от ваших пожеланий, либо вот такая тоненькая, либо вплоть до 5 сантиметров, собственно, которая тоже есть в продаже. Угу. Вот. Ну и для тех, у кого нет швейной машинки, или кто не умеет на ней шить, может быть просто иголка и нитка. То, -то все просто. Все просто. Угу. В принципе, все простые компоненты. Еще желательно купить вот такой... Клей, кристалл. Почему угу. кристалл? Потому что он прозрачный. Мы будем подклеивать кружево для того, чтобы у нас не было никаких следов на, нашем, на наших тканях. Мы берем прозрачный клей. Вот. Единственный момент работы с этим клеем, он имеет достаточно резкий запах, то есть желательно работать в больших объемах, работать в проветриваемом помещении угу. и подальше от детей. Ось, вот так, с чего мы начинаем? Ну, начинаем мы с того, что мы вырезаем форму нашего пакетика. А, в данном случае мы уже имеем вырезанный uh -huh. готовый вариант. А, пакетик ваш размер зависит от размера пригласительных. А, наш пакетик 17 см шириной. Имейте в виду, что мы оставляем 2 см на швы uh -huh. и мы оставляем еще 2 см на запас. Почему? Потому что вот я покажу пригласительный. А, зачастую пригласительные имеют вот такие объемные детали, которые uh -huh. занимают определенный объем. Соответственно, для того, чтобы у нас немножечко была запасная ширина, мы берем больше объем самого пакетика. Uh -huh. Пакетик мы складываем пополам. Я тоже могу? Да, конечно. Uh -huh. Мы складываем пакетик пополам. Работать с этой бумагой достаточно просто. Она, в принципе, прихотлива. Она практически не рвется, так чтобы сказать, чтобы она сильно не Вот мы согнули наши пакетики. Дальше мы формируем украшение. Сейчас поделюсь кружевом. дальше мы с вами прикладываем кружево. Для чего мы делаем именно таким образом? Мы, конечно, фиксируем э, все на клей. Uh -huh. Но тем не менее, как бы, если мы закрепим это ниточкой, у нас будут все-таки все детали прикреплены более надежно. Особенно в случае, если вы шьете на швейной машинке, в принципе, э, кружево и этот клей не будет вам никаким образом мешать, но тем не менее у вас все будет надежно прикреплено. то uh -huh. то а мы прошиваем. А так да. И? Uh -huh. да. А, есть один момент. Перед тем, как прошивать кружево, для того, чтобы у вас ничего не смещалось, мы его все-таки проклеиваем. Mm -hmm. а есть один нюанс. Если кружево у вас третьего, вот так как у нас, mm -hmm. желательно сначала его приклеить и уже потом обрезать. Mm -hmm. Для того, чтобы оно у вас не ползло во время резки что если вы его разрезали, вы можете просто где-то повести немножечко шов, и тогда, если вы его натянете при поклейке, он будет стягивать наш пакетик. То есть, как бы мы немножко избегаем этого момента. Такие маленькие секреты, но на самом деле очень важны, потому не можно. Клей наносится, в принципе, достаточно маленьким объемом. Это не тот клей, который вот как суперклей остается на пальцах. То есть, в принципе, он достаточно легко смывается потом водой. Поэтому те, кто боится испачкать руки, не переживайте, все это отмывается. Для тех, кто редко делает такую работу, если вам тяжело делать на глаз пожалуйста вы можете отмечать очень легко снимается карандаш с этих пакетиков стирается поэтому не бойтесь тех нюансов не будет видно пока ваш клей не подсох в принципе у вас есть еще порядка минуты для того чтобы поправить если вас что-то где-то смущает Касается ленты. С лентой также мы работаем. Мы сначала заклеиваем и потом ее обрезаем. Это будет более удобно в работе. Сколько в зале вот и часу, на такие работы, ну на такую работу. Ну, все зависит от количества, скажем так, в среднем. Uh -huh. ну, это занимает несколько дней, когда это большие объемы. Как правило, если uh, мы имеем на свадьбе 50-60 гостей, uh -huh. uh, то пригласительных в среднем получается порядка 22-30 штук. Да? Uh -huh. То есть таким образом, ну, хотя бы один день вам нужно потратить на то, чтобы это сделать. Единственное, что очень тяжело это делать, скажем так, в один присест людям, которые мало этим занимаются. Почему? Потому что это достаточно утомительно. Плюс эта работа с клеем, все-таки нужно периодически выходить на воздух, проветривать, поскольку запах достаточно ядовитый у него. Угу. А по поводу пригласительных, сколько мы уже затронули эту тему, как бы хотелось бы напомнить молодым такой нюанс, что не считайте ни в коем случае пригласительное по количеству гостей. Угу. самая распространенная ошибка, когда молодые вкладывают деньги там, в 50 пригласительных на 50 гостей. Нюанс в том, что вы все равно приглашаете людей семьями, и соответственно вам нужно, там, допустим, одно пригласительное на 2-3 человека. Угу. Вот. Этот нюанс почему-то упускают все время из вида, и получается лишнее пригласительное это как бы э, в, ны, в нынешней в нынешние ситуации скажем это лишний бюджет который можно вложить в дополнительный декор допустим угу. То есть, вот мы проклеили ленту дополнительно ленту можно фиксировать посередине если вы планируете там какое-то массивное украшение если же это будет просто бантик, то в принципе мы, нам достаточно будет боковых креплений. В принципе, такие пакетики могут быть использованы и в повседневной жизни. Да, мы очень часто сталкиваемся с тем, что нам некуда положить открытку на mm -hmm. подарок. Вот, либо же какие-то мелкие подарочки. такая стилистика в принципе вполне допустима. То есть, тут вы уже фантазируете так, как вам больше нравится. Это может быть любой цвет, это может быть любой формат. Ніби то все просто, а для людини, яка не звикла це робити, і то не так то все і просто. Ну вот, опять же, плюс этого клея в том, что мы можем некоторые детали дополнительно сдвигать в процессе. В принципе, это облегчает мне несколько работ. Вот. Ну и любимые, любимые бантики для нас, для девочек. Бантики, детальки. То есть, что касается украшения пакетов, это может, может быть совершенно разные штучки это могут быть жемчужинки могут быть полужемчужинки может быть бисер угу. тут уже зависит насколько у вас хватит терпения скажем всеми этими деталями заниматься более того крафт бумагу можно прокрашивать это тоже угу. очень удобный момент я покажу вот в готовом варианте есть вот такой вот пакетик у нас угу. Здесь все просто. Вы берете ажурную салфетку, которую в принципе можно купить в магазинах для выпечки. Uh -huh. И обычной губкой вы прокрашиваете красочкой пакет. Единственный нюанс, чтобы краска не была слишком жидкой, потому что иначе она ведет бумагу немножечко. Uh -huh. То есть, если у вас достаточно плотная краска, вот такие пакетики вы можете делать дома у себя, не выходя. <звачені> в особо для цих для цього не Якщо ми робимо для караваю, це трішки по-іншому, так? Да, для коровая пакетики делаются объемные для того, чтобы у вас был запас места. То есть плоский пакетик вам не очень подойдет, он не дает нам большого пространства, вот если посмотреть, да. <звачені> То есть очень маленький кусочек туда uh -huh. получится. То есть он загинается несколько по-другому, но в принципе тоже ничего сложного в этом нет. Там вы просто даете дополнительный запас по бумаге, uh -huh. который закладывается потом в боковые швы, собственно как бумажные пакетики, продающиеся в любом супермаркете. Що ж, дякую Олена за таку розповідь за такий майстер-клас. А я вам нагадую, що з вами була програма Я знаю як. Я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас вже за тиждень. Ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете тепер я знаю як.